Всем привет! Недавно к нам в магазин приехала новая модель печи камина Aston на 11 киловатт. Которая рассчитана на объем помещения до 180 кубических метров. Вес данного камина 115 килограмм. Сейчас мы с Владиславом измерим параметры такие, как высота, ширина и глубина топки. Приступайте, Владислав. Ширина 56 сантиметров. Высота 104. И глубина? Глубина топки 30 сантиметров. Какие же преимущества у данного камина? Она выполнена из особой крепкой котловой стали марки 09 G2S. А наиболее термонагруженные участки из нержавеющей стали. Обычно печи камины похожего плана футированы шамотным кирпичом, а здесь же вермикулитовая плита толщиной 3 сантиметра. Легче, чем шамот, такой же эффект теплонакопления, хорошая легкая транспортировка и, главное, защищает от перегрева металла. И вместительная топка для дров от 35 до 40 сантиметров. Важно, что здесь можно выбрать расположение дымохода. Это либо вертикаль, либо горизонталь. Пламягаситель из нержавейки толщиной 2 мм, закрытая вермикулитовой плитой. Она изменяет направление дымовых газов и повышает эффективность сгорания дров. Стоимость данной печи 39 990 рублей. Всем пока!